Всем привет, с вами Соня. Сегодня я снимаю видео. Просто обычное видео. Что мама мне привезла. Давайте, поехали. Сейчас в ванной. Первое она мне привезла вот это. Это мыло. Представляете? Оно классное мыло. Вот еще мыло. Вот еще мыло. Мне нравится. Это классно. Дальше. Где это было мыло? Сейчас. Вот это. У меня все руки уже липкие. Вот. Вы думаете, что это шоколад? Нет, это не шоколад. Постойте 5 минут. Дальше она мне привезла вот такую мочалу. Курсе она одна здесь такая, другая такая. И такой шампунчик для волос маленький. Так, сейчас я как бы хочу вам сделать что-то еще. Что не упало. Так, вы видите. Так оно все падает. Сейчас я вам покажу. Дальше она мне привезла где? Вот сейчас. Блин. Сейчас 5 минут. Че? Дальше она мне привезла. Ай, не хочет. Дальше она мне привезла, покажу сейчас, новые вот перчатки. Вот такие они коричневые, с блестёшками. Здесь обычно, здесь тоже вторая пара. Вот такие. Кому нравится, поставьте лайк. Вот, я вам покажу, что мама привезла. У нас здесь машина работает, просто неудобно. Сейчас. Да, она привезла перчатки. Первое. Второе, шампунь. Ой, шампунь. Третье, опять мыло. Третье, четвертое, мыло. Пятое, мыло. И, конечно же, мочалку. Она мне привезла из Москвы. Вот она мне привезла все из Москвы. И самое последнее, это самое классное, и мне это очень нравится. Мне это просто, ребят, нравится, потому что это классно, потому что я давно об этих мечтала. Вот, это вот такие сапоги. И о них 100 лет мечтала, чтобы мама привезла мне их из Москвы. Вот подошва, вот так сами сапоги. Стежка, дальше сапоги. Вот. Вот это мне очень сильно понравилось. Даже мыло вот это. Я открою, покажу. Ой. Что он где открывается? Я не знаю, как это открывается? Там написано: крутите туда. О, Господи! Ребята, это выходит по этой
штучки. Она вроде бы поднимается. Как она открывается просто? Я не понимаю. Что за... Короче, тупое мыло какое-то. Вот. Комментирую. Как-то вот так открывается. Хочу мыло показать. Они все липкие. Ой, сейчас камеру подниму. Показать мыло открытое. Прям вам. Сейчас я его открою. Мыло. Смотрите, какое оно. Как батончик хлеба. Да ведь? Обычное мыло. Вот такое. Кому нравится, ставьте лайки. Сейчас я помою руки. 5 секунд. Я помыла. Вкусно пахнет. Вот так я уже помыла руки. Вот это мыло мне понравилось. Вот такой пакетик. Вот этой. Классное мыло. Пойдемте, я хочу вам еще показать. Пойдемте. Хочу показать. Нет. Это вас не интересует. Мама мне привезла новое полотенце. Она мне суперски нравится. Потому что отказать я никогда невозможно. Не могу. Вот он такой классный. Смотрите. Это рисунок. Сейчас я сделаю на весь. На весь стол покрою его. Как бы сказать. Вот в туалете. Смотрите, она больше. Вот. Как вот так. Вот, смотрите. Вот она. Классное полотенчико. Такое, да, ведь? Она классная. И сзади почти ничего нет. Ну, кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь. Я выложу обязательно новое видео. Это будет второе видео. Всем пока!